Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Клевая Рыбалка. Меня зовут Вячеслав. И сегодня я приехал на рыбалку. Места Дмитрича. Дмитрич где-то здесь рядом родился, в лесу. Вот. Ну, это, конечно, шутка. Он родился в поселке. Я так думаю. Вот. Но здесь он вырос. И здесь у него прошло детство. Вот. Ну, вот в этом местности. Место секретное, поэтому не выдается никому. Приезжаем только сами, рыбачим иногда. Перед приездом я поговорил с Дмитричем. У него закончилась рыба. Дмитрич позавчера с Янычем съездили на рыбалку возле поселка. Там рядом они ездят. Совсем безрезультатно, ничего не попалось. И поэтому я туда и не езжу, в те места. Ну, Дмитрич у нас не выездной, он выезжает только на день. Поэтому далеко они не ездят. Сюда добраться они не могут. С Янычем говорил сегодня, говорю, поедешь? Он говорит, нет. У него после поездки с этим горло заболело, с Дмитричем. Ну и говорит, здоровье что-то, говорит, не это, ехать далеко. Я очень устал, извините меня за такой голос. Потому что 6 часов езды, тем более такой у нас начинается буран опять. Небольшая вьюга, пурга, как хотите называйте. Ой, даже воды попить некогда, чайку. Сегодня у нас чай Ленские столбы, да? Сахачай будем пить. Надеюсь, он мне силушки-то прибавит. Чаек. Вообще вот только вот все устроился. Во-первых, ехал очень долго. Выехал довольно уже поздно, потому что всю ночь пришлось снегоход разогревать. То есть всю ночь-то протапливал палатку, вот эту четверку. Старый добрый 4 лонг. Здесь снегохода поставил. Печку растопил. Ночь подежурил. На Ермаке приехал. С осени он не эксплуатировался. Передняя лыжа вся исшоркалась до дыры. Там дыра такая посередине. Снегоход не рулит совсем. И заплутал там в 2 местах. Хорошо, навигатор всегда есть. Всегда выручает. Что-то он в телефоне. Если кому интересно, переходите на канал Клевая Рыбалка Лайв. Там я выложу обзор этого навигатора. Чисто такой вот совет, как установить, как карту загрузить. Я записал свой трек, потому что обратно буду по пурге ехать, чтобы вернуться обратно. Ну да, я в 2 местах заплутал, в 3 даже. У нас очень быстро темнеет. Сейчас чай попьем. Пробурюсь тут в палатке. Попробуем порыбачить. Дмитрий сказал, здесь только щуки. Сороги здесь нету, но мы это сейчас проверим. О, чай какой вкусный. Обалдеть. Так, друзья, сейчас вот маленько разобрался с вещами. Чай попил, как говорится.
теперь давайте пробуримся. В палатке хочу пробурить 2 лунки. Потом лишний снег уберем, который тут накопился. С пола тоже выгребем. Выбросим все это дело. Куда все положить, пока где места нет. 2 сделаем, потом завтра посмотрим, может быть добавим, если захотим. Свободные люди. Давайте пробурим. Малёхонькие ножи поставил. Славу Самура. Доработанные. Здесь делать, не делать. Смысл есть, нет. Пока не будем, давайте. Пока одно хватит. Здесь оставлю утро. Пущай стоит. Ну это пробный, как говорится. Вот креветки взял вместо кальмаров. Кальмаров не было. Обычные вот такие маленькие креветочки. Буду ими пробовать. Надо как. Итак, вечерний отчет. В общем, сегодня я приехал на это место. Сейчас я опустил подводную камеру. Посмотрел. Рыба есть. Сорога. Ну, плотва. И ее много. Ну, она в средних слоях опять. Вот это малек вот этот плавает. Мы сидим над бревном, над каким-то. Так, что еще? Итого сейчас всеми этими телодвижениями время наше. Сходил, тут дрова лежали, вот сушина, но она это очень грязная.
Оказывается, я ее зря пилил. Цепь посадил, кажись. Вот. Ну, другого ничего не было. Половина сырая, половина вот такая. Поэтому уже 11:30. Время уже для меня уже спать, потому что я сегодня очень рано проснулся, спал всего 3 часа. Да и пожилой я уже становлюсь для таких дел. Поэтому спать надо. Как говорится, утро вечером мудренее. Ну, единственное, что вот везет мне на такие места. Сидим мы над бревном каким-то. Старое бревно. Оно прям, блин, по центру так лежит. Вот так вот как-то идет. То ли так, может так, не знаю. Но без веток. Такое гладкое бревно. То есть уже проморилось, видать. Мореное такое. Я тут все дрова подготовил, чтобы ночью просыпаться, так и чук-чук-чук накидал. Дальше спать. Из-за ветра палатка очень свежо, быстро достаточно остывает, поэтому придется, чувствую, мне придется ночью много раз кочегарить, просыпаться. Это тоже уже как бы создает некий дискомфорт. Много раз просыпаться, когда нужно. Короче, это не есть хорошо. Ну вот такая, друзья, сегодня была у нас рыбалочка. Какая-никакая. То есть никакая пока рыбалочка. Вот кукурузу я взял, чтобы на нее рыбачить, конечно же. Нет, мармелад я есть не буду, я хочу доесть пирожки, которые я привез с собой из дома. 3 пирожка осталось. Надо, чтобы они не испортились. Их надо быстро съесть. Пирожки моя жена стряпала. На этом мы заканчиваем вечерний сюжет. Основная рыбалка будет завтра. Не переключайтесь. Для вас завтра наступит через несколько секунд, а для меня наступит только завтра. Итак, друзья, доброе утро. Утренний доклад. Ночью было без происшествий. Последние 2 дровишки закинул. Они догорают. Больше у меня дров нету. В палаточке прохладненько. Ой, утро. 8 часов утра. Всю ночь завывал просто ветер бешеный. Как бешеный воет. Так, сейчас я попью чайку быстренько. Надо, конечно же, в первую очередь идти за дровами, искать дрова, которую чурку вчера здесь нашел. Этот полено, не полено, а лисину. Ну, топляк этот, он не пойдет. А дров я что-то здесь не вижу вдоль. Еще темно. Нормально светает к 10, но в связи с тем, что какой-то циклон, ну, облака какие-то, чувствую, светло здесь не будет. Особо светло.
Поэтому выход из ситуации какой? Берем фонарик и идем искать дрова. Ветер просто быстро остужает палатку. Ну что, погнали. Девятый час утра. Выглядит на севере вот так. Welcome. Welcome, дорогие друзья. Что означает по-буржуйски добро пожаловать. Смотрим термоящичек. 35 всего лишь. Тепло. Хо-хо-хо. Погода ж тепла, теплынь. Че жалуешься-то? Зачем тебе дрова вообще? Такую теплынь. Вот что-то лежит. Непонятно, тоненькая, правда. Туда вот хочу залезть. Походить. Если я так визуально, то больше-то я ничего и не вижу тут. Ну давайте зайдем сюда. Посмотрим, что здесь у меня. В этой палатке. В этой палатке, друзья, стоит мой конь вчерашний, который меня сюда, собственно, и привез. Так, заканчивается. Надо будет подбивать керосинку. Керосинку покупать надо. Керосинка кончается. Вот так вот я вчера приехал. Эти штучки патутентовские. Вот. Ну, для гаража температура. Нормально. Здесь, конечно, не 30-ка, но получше. Потеплее. С этой штукой ночевать, конечно, я не советую. Иначе заболеете и все. Вчера по приезду часов 9 я залил до буквы Ф. Ну, полничком я заправил, получается. Но я уже даже практически не пахнет уже. Все равно маленький запах есть, конечно. Сейчас уже вот приближается к букве Е. Значит, уже заканчивается, видимо. Так. Ладненько. Пойдемте. Хорошо. Хорошие новости. В палатке снег желтый стал тоже. Итак, друзья, оделся. Сейчас пойдем снаружи. Попробуем поискать щук. Да. О. Петрович со своей мушкой присылал удочку. Тут даже две. Чё себе.
О, как у нее сделано. Ну, говорил, попробуй. Может, у тебя будет работать, сказал. Ну, у них где-то там, не знаю, так работает. Три вот этих вот мушки. Оп. Тони. Блин, все намокло, сейчас точно не утонет вообще. Вообще не утонет. Ага. Кто это? Ого. Щука, что ли? Точно. Ой. Сейчас оторвет мне леску. Блин, как так-то, а? Я же блесну опускал, не было же тебя. Хорошая щука взяла. Ну, для этой лески хорошая. Ну, вообще оторвало же, он вообще с корнем. Так. Непорядок. Короче, рыба тут есть. Мы сейчас палатку сюда перетащим. Опять переезд. Блин, а. Вообще оторвала мне все тут. Петрович, твоя удочка сработала, снасть, то есть оснастка. Вместе с одной мушкой ушло все куда-то в пучину. В пасти рыбу ушло все. Сами все видели. Пытался я ее вытащить, но не хватило мне. Не хватило маленько. Так. Мы будем думать, как мы возьмем, чем мы будем брать эту щуку. Наверное, надо маленькую блесенку поставить. Пойду-ка я за удочкой схожу-ка. Или большую вот эту. Че на большую не хочет-то она? Хо-хо, окушок. Поздравляю. Сам себя. Надо сюда палатку перетаскивать, ребята. Сейчас я палаткой, наверное, займусь. Перетаскиванием сюда. А что там перетаскивать-то быстро? Взялся да перетащился. Здесь приду, расчищу все. До льда. Ага.
Вот это горбач. Он аж черный такой весь, блин. Аж черный. Какой-то глубинный, видать, горбач. Или вода, может, здесь черная. Не знаю даже, камера пишет там или уже сдохла. Но пока рыбачиться ловлю. Хороший горбачик. Ага. Опять окунь. Подошел. Взять не может. Хорошие горбачи, а? О, хорошие. Вот этот горбач, так горбач. Хе-хе-хе. Вот вам горбача в ленту. Иди туда. Хе-хе. Короче, не работает. Ну вот такой улов за несколько минут. Пожалуйста. Пойду в палатку. Буду думать, мозговать, что. Надо, наверное, сюда тащить. Там ничего нету все равно. Сейчас отстегну. Вездеход, снегоход пусть там стоит. А палатку надо только перетащить и вещи. Ну и дрова перетаскать. Все. В принципе. Очень быстро. Ну очень быстро. Палатку я вообще волоком мог бы, если бы она бы тащилась, но она не тащится. О, тут уже температура-то не особо отличается.
наружней. Включаемся. До связи.